Мы возвращаемся в прекрасный месяц июль 2022 года. И сразу понятно, какой был удар. Пороги, арка, крышка багажника, это все было куплено, лишь простояло несколько часов. Нужно было покупать материалы. Отдал примерно, но это не конечный результат. Приветствую, ребят! Вы на канале Юра. Сегодня речь пойдет о еще одном герое моего канала, Passat B3. Может, помните его, тот, кто давно меня смотрит. В мае 2022 я запустил проект по ремонту кузова B3. Сейчас, может, люди могут задать вопрос, а почему так долго не было видео? Ну, во-первых, я сразу там сказал, что спешить мы не будем. Это будет все очень долго. Ну и во-вторых, вот с B6 нужно было повозиться, обязательно вот его доделать. И плюс еще новый проект, который стоит за моей спиной. То есть с B3 не торопились, потому что делаться для себя она не готовится на продажу, то есть поэтому можно себе позволить немного растягивать это время. Сегодня не очень хорошая погода, снег, тут дождь, моросячка, холодно. Новый год встретили, уже зимы больше не хочется, хочется лета. Поэтому мы возвращаемся в прекрасный месяц июль 2022 года. Ну что, приехал усилитель, только что с пылу с жару, сейчас его... Посмотрим. При вас открывает никакая не подстава и не розыгрыш. Блин, пленки чуть резанул. Спасибо огромное Вячеславу. Приехал усилитель из Могилева. Ближе ни хрена не нашел. Вернее, нашел. $40. 40 тебе в одно место, а не $40. И без пластмасски, без нифига. Еще $40, блин. Пускай бумажка останется на память. Хорошо упаковали. Отлично, да. Совершенно новый. Совершенно новый. Вот. Конечно, новый. Какой же еще? Ух ты. За это спасибо. Бережно. Оба. Че, красавец? Красавелла. С пластмасской все как положено, блин. Но он, видимо, от седана. Тут придется эту пластмасску резать, потому что в моем уголке эти торчат, а тут ничего нету. Поживем, увидим. Посмотрим, как станет. Но все равно, блин, вообще смотри. У этого без пластмассок, без нифига, он уже рассыпается. Тут он ржавый, но смотри, еще металл нормальный. Ну, черный. Чистануть обработать. Чистануть обработать, да, и покрасить. А у того уже рассыпается, уже все, металл уже в труху превращается. $40. Еще раз повторяю, 40 тебе в одно место, блин. Продавай дальше. Желаю удачи. Пороги, арка, крышка багажника, это все было куплено, лежало уже в машине. А также для полного комплекта заказал и усилитель, чтобы уже сразу все было. Нужно было покупать материалы, то есть поехал за материалами. Купил материалы, здесь все, грунтовки, шпаклевки, наждачка, растворитель, антигравий, тюбики для замазки сварных швов. Скотч, все, только пакетов нету, пакеты у меня есть, я их не покупал. Краску не покупал, буду покупать отдельно. Уже там по цвету выберу, определимся еще какую. Мы составили список, что нужно. Купил все по списку строго и четко. Отдал примерно $200-220 на все про все. Но без учета краски. Там было все, но краску я сразу же не покупал, потому что да, она будет целиком перекрашиваться, но хотелось потом тоже цвет подобрать, и не просто там любую красную взять, и чтобы было. Отложил на потом, потому что сначала нужны были такие материалы, а покраска уже будет позже. Все, приехало уже, комплект полный, пора заниматься машиной. Ну и сразу откручиваю старый.
где крепление пластика к усилителю здесь. А здесь от у седана вот гораздо выше. То есть вот эту пластмасску надо будет болгаркой просто срезать. Но вот единственный нюанс. А так все вроде уже подходит. Усилителю сразу понятно, какой был удар. Удар был снизу по касательной и именно, скажем так, по скорлупе, потому что лонжерон не замяло, ничего выгибать не надо было, и следов никакого ремонта нету. Изнутри вообще ничего не видно. И непонятно даже, где залом произошел, потому что ничего нету, внешних никаких признаков. Замяло именно эту внешнюю оболочку, скажем так, жесть наружную фонаря до двери, и ее нужно было выгибать. И при покупке мы сразу это видели, когда покупали, что, ну, самое главное, что лонжерон не замят, резину не жрет, именно геометрия кузова не нарушена, что самое главное, а этот кусок жести уже можно выгнуть. Чем, собственно говоря, и занялись. Открутил усилитель и выкинул его к чертовой матери, потому что ничего там живого нету, там уже порох натуральный. Заднее левое ветровое стекло снял. С багажника и с помощью домкрата и бруска небольшого отогнули крышу, потому что где замяло, чуть-чуть на крыше видно залом, там горб между задней левой дверью и задним ветровым стеклом. Было такое вот, чуть-чуть вот крыша была опущена. Мы выгнули назад, горб этот ушел, его уже нету. И потом сразу начали натягивать уже заднюю часть, чтобы отогнуть эту оболочку наружную. Натягивали с помощью троса, фиксирующим груз. И прицепили потом этот трос к газону, когда натянули. С помощью газона мы это все делали. И так зафиксировали на несколько часов. Спустя 20-30 минут каждых подходили, донатягивали еще. Итак, машина в натянутом таком состоянии на трассу простояла несколько часов. Через 20-30 минут каждая приходили, донатягивали еще. И результат порадовал. Визуально даже заметно. Но это не конечный результат, потому что будет стоять уже другая крышка багажника. Эта крышка погнута тоже от удара немного. Плюс она уже сгнила, там порох полный. Там уже обшивка сама от каркаса отстает, потому что уже все сгнило. Там не к чему шпаклевать, там уже порох, там уже нет металла. Окончательный результат уже нужно достигать с новой крышкой багажника, донатягивать, выставлять по зазорам, все делать уже с новой крышкой. Прикол, когда-то красная была, потом белая стала, теперь снова ты будешь красная. В родном цвете, полный, не перекрашенная, а в родном. Но явно видимый положительный результат — это то, что задняя левая дверь закрывается прекрасно, беспроблемно. Самое главное, ради чего это делать. Ну, стекло я снял, потом поставлю. Миссия выполнена, блин. Тебе самому нравится? Ну так-то да. Но. О. Раньше хлоп и уже держится, потому что припиралась здесь. Все. Спасибо газону.
Короче, ставлю сейчас стекло, берем болгарку и откручиваем пороги, арку. Как я сказал на видео, раньше легко взмахнув дверью, она всегда терлась по обшивке кузова внешней, не закрывалась до конца, нужно было с усилием ее закрывать. Сейчас же спокойно, как все остальные двери закрываются, то есть уже положительный сдвиг есть. Дальше уже нужно смотреть и подгонять. Как я сказал, берем болгарку, отпиливаем пороги и арку, но об этом уже потом в следующем видео. Я хочу сделать все поэтапно, как все делалось, восстанавливалось, показывать машину не так бегло галопом по Европам, а по пунктам, по полочкам все это разложить, все как происходило, что мы увидели потом, что как делалось, устранялось, чтобы был такой полный видеоотчет в видеодневнике по ремонту автомобиля. На этом пока все. Спасибо большое за внимание. Ставьте лайки, делайте репосты, подписывайтесь в соцсети, в телегу, там мы общаемся на разные темы. Я надеюсь, вам понравится. Счастливо!